6 апреля 2020 года. Время сейчас примерно 5 вечера. Вот с утра я выходил, хотел еще поснимать, но что-то не срослось, скажем так. С утра было все отлично, выходил в мастерке без шапки. Сейчас резко похолодало. Вот такая погода. Ну, у меня есть уже ролик. Как бы... О, снег падает. Архивные кадры с 2014 года, что 25 апреля также вот все завалило. Ну, будем наблюдать, посмотрим, что будет сегодня, завтра.